Hello. Hello. Hi. What's your name? My name's Angie. My name is Helen. Where from? We're from America, New York. Yeah. I have some question for you. Sure. Are you ready? Yeah. First question. If you had the opportunity to learn anything in half an hour, what would you learn? Why? I would learn how to cut meat properly. I like cooking a lot and my knife skills are not too good, so sometimes I buy like ready prepared meat in the supermarket. Nice. I think I would learn like different language or be able to learn like multiple languages in like half an hour, just because it's like really interesting to learn different languages, and also it's very helpful for when you want to travel. Right. Yeah. Great. Thank you. Thank you. Second question. What exactly should everyone experience at least once in their life? Why? It would to travel alone, maybe somewhere where you don't know the language. You learn about yourself a lot and also about the culture around you. Very fun. I also have to agree. We like both decided to come to Uzbekistan because we heard that it's really beautiful here. And it's definitely nice to like travel somewhere that you're not used to. So. Definitely do that. Yeah. Thank you for the interview. Thank you. No problem. Thank you. Здравствуйте. Как вас зовут? Я Аня. Гриша. Откуда вы? Санкт-Петербург. У нас есть пару вопросов для туристов. Вы готовы? Ты готов? Я готов. Ты не отвечаешь. Ты отвечаешь. Первый вопрос. Что именно каждый человек должен хотя бы раз испытать в своей жизни? Любовь и радость от простых мелочей. И второй вопрос. Если бы у вас была возможность за полчаса научиться чему угодно, чему бы вы научились? Новый язык? Все, может, да, основные языки. Да, все языки, да. Даже за полчаса много. Выучить. Язык? Да, язык. Спасибо за интервью. Hello. Yeah, nice to meet you. What's your name? Chuck. Chuck. Yeah. Where from? China. China. Yeah. I have some question for tourists. Okay. Are you ready? Yeah. First question. What exactly should everyone experience at least once in their life? Well, for me, I would say football, World Cup. Football, yes, World Cup. Yes. Okay, second question. If you had the opportunity to learn anything in half an hour, what would you learn? In half an hour? Wow, that's a tricky question. Let me think. I don't think I can master anything like in half hour, but yes, for me, I think a new language. New language. Yeah, I hope so. Yeah, you have the superpower. I can learn a new language in half hour. That'd be great. Thank you for interview. Thank you so much. Thank you so much. Здравствуйте. Как вас зовут? Меня зовут Наташа. Откуда вы? Город Санкт-Петербург, Россия. У меня есть пару вопросов для вас. Вы готовы? Да, конечно. Первый вопрос. Что именно каждый человек должен хотя бы раз испытать в своей жизни? Свободу. Я думаю, что каждый человек хотя бы раз в жизни должен испытать свободу принятия решений. Того, чтобы самому сделать выбор, независимо от того, касается ли это выбора города, в котором он живет, выбора путешествий, выбора спутника жизни. Ну, то есть в целом испытать чувство выбора. Второй вопрос. Если бы у вас была возможность за полчаса научиться чему угодно, чему бы вы научились? За полчаса? Я знаю, что это сложно, но, наверное, я попробовала бы научиться петь. Для меня это очень сложно, я больше танцор, но я попробовала бы научиться петь. Спасибо за интервью. Пожалуйста. Hello. Hi. What's your name? Fancy. Where from? I'm from Germany. I have some question for tourists. Mm-hmm. Are you ready? Yes. First question. What exactly should everyone experience at least once in their life? Yeah, go traveling, go backpacking. Yeah, don't plan ahead. Don't do a fully planned out tour, but just go into the blue. Okay. Second question. If you had the opportunity to learn anything in half an hour, what would you learn?
difficult question. Gardening. Gardening, really, yeah. How to be able to have a self-sufficient do gardening. Yeah. Thank you for interview. Yeah, all good. Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут? Ольга. Откуда вы? С Сибири. У нас есть пару вопросов для туристов. Вы готовы? Готова. Первый вопрос. Что именно каждый человек должен хотя бы раз испытать в своей жизни? Свободное падение, ну то есть полет. Хорошо, второй вопрос. Если бы у вас была возможность за полчаса научиться чему угодно, чему бы вы научились? Но если в Узбекистане, то узбекскому языку. За полчаса. Спасибо за интервью. Да, вам спасибо. Всего доброго. Здравствуйте. Ассалейкум. Ассалам. Как вас зовут? Наташа. Откуда вы? Из Беларуси. У нас есть пару вопросов для туристов. Вы готовы? Да. Первый вопрос. Что именно каждый человек должен хотя бы раз испытать в своей жизни? Любовь. Почему? Это уже второй вопрос. Не-не-не. Ну, потому что это самое важное в жизни. Хорошо. Второй вопрос. Если бы у вас была возможность за полчаса научиться чему угодно, чему бы вы научились? Ну, наверное, быть таким человеком, который принимает все, что происходит вокруг. То есть нету плохого и хорошего, нету справедливости и несправедливости. Все в мире есть так, как есть. Вот этому научиться. Спасибо за интервью. Пожалуйста. Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут? Дарья. Откуда вы? Из Петербурга, из России. У нас есть пару вопросов для туристов. Вы готовы? Готова. Первый вопрос. Что именно каждый человек должен хотя бы раз испытать в своей жизни? Это первый вопрос. Ух, это не про путешествие. Ну, счастье, семья, если говорить об эмоциях, да, любовь, дом. Все, спасибо. Второй вопрос. Если бы у вас была возможность за полчаса научиться чему угодно, чему бы вы научились? За полчаса? Да. Говорить на всех языках мира. Спасибо за интервью. Не за что. Удачи вам. Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут? Марина. Владимир. Откуда вы? Москва. Москва. Россия. У нас есть пару вопросов для туристов. Вы готовы? Первый вопрос. Что именно каждый человек должен хотя бы раз испытать в своей жизни? Страх смерти. Яркие впечатления. Яркие впечатления. Второй вопрос. Если бы у вас была возможность за полчаса научиться чему угодно, чему бы вы научились? Я бы научился быть космонавтом, пройти подготовку для полета в космос. А вы? За полчаса. Я затрудняюсь ответить. За полчаса мало что можно. У вас есть возможность. Скажи, о чем ты мечтаешь? Нет, ты знаешь, я как человек консервативный, такой практический, за полчаса нет. Ну, в лучшем случае можно научиться что-нибудь, какое-нибудь блюдо готовить. Единственное. Да. А какие-то серьезные вещи... Ну, сейчас готовить плохо, да. Ну, я и так умею готовить. А так, какие-то серьезные вещи, полчаса, это мало. Спасибо за интервью. Пожалуйста. Hello. Hello. What's your name? My name is Yudai. I'm Hiroki. Where are you from? I'm from Japan. You too? Me too. Okay. I have some question for tourists. Are you ready? Okay. The first question. What exactly should everyone experience at least once in their life? Go abroad. What? Touring foreign countries. Okay. Second question. If you had the opportunity to learn anything in half an hour, what would you learn? Nothing.
now, Uzbekistan. Learn. Learn. Learning language. Yeah, learn your language. Yeah. Thank you for interview. Yeah, thank you.